Так, вот объект, небольшая площадь, два смежных помещения, 35 квадратов, Сталинка, но плиты перекрыли, ну, ранняя хрущевка, так надо скажем. Регулируемые лаги двухметровые с 4 отверстиями под крепежный опорный элемент. Такие вот прекрасные перепады. Вот. Здесь высота до 16 сантиметров, здесь до 13. Так. Какой инструмент используется для монтажа? Повторюсь еще раз. Ну, понятно, лазерный уровень. Вот. Рулетки, там, карандаши, все такое. Вот я использую два вот таких вот профессиональных настроечных ключа. Один на шуруповерте, другой на тысячной дрели. Для затягивания, для ускорения процесса. Понятно, что не засиживаться, приезжаем на объекты. Лобзик, циркулярная пила обязательно, или желательно. Перфоратор с буром 10, ключи на 13, накидной, рожковый, молоток, болгарка. Ну, в общем, там потом все это станет еще понятно, что будет использоваться. Вот, сейчас приступим, разложим лаги, потом их все забурим, потом забьем анкера, потом их затянем, потом будем настраивать уровень, шайбу 30-ю, насаживать лаги, 24-ю шайбу, затягивать сверху, точечная настроечка по линейке каждого крепежа, потом это все спиливается, укладка теплошумки в 2 слоя, там даже возможно 3-й, невозможно скорее всего. И потом пленка прозационная и фанера 18-миллиметровая. Вот и будут ровные, прочнейшие полы под укладку ламината, паркетной доски. Даже можно сверху прикрутить гипсоволокно миллиметров 12-10 и уложить кафель. Даже такая будет прочность. Так. Разложили лаги, заготовленные с определенным шагом. 5-я лага от этой стены стыковочная, на ней будет стыковаться 2 фанеры. Желательно сверху попадаем. А остальные, в общем, лаги все разложены шагом не более 38 сантиметров. Ну, где-то, да, я вам скажу, от 28 до 38. С чем это связано? Эта лага немножко отступается и равноудаленное расстояние по рулеточке выкладываем. Тут вообще даже видно, что очень часто. То есть очень прочный пол получается, даже можно кафель клеить через ГВЛ. Забуриваем сначала стыковочный ряд, 1-ю и 4-ю, потом уже все остальные, потому что стыковочный нам сейчас он выставлен четко, он очень важен. В том помещении точно так же. Там 2 стыковочных, то есть 5-я, 9-я. 10-я идет уже на обрез с переходом вот на это помещение. Таблетка не нужна уже. Все подготовлено. Подготовили какое-то количество анкеров, то есть они как бы идут не докручены до конца, мы их так подкручиваем, ну, все понятно, и начинаем забуривать. Вы уже, наверное, заметили, какой хороший цемент. Как в каком-то фильме кто-то сказал. Поэтому желательно бурить поменьше, это хочется. Была бы плита пустотка, бур бы провалился, было бы замечательно, подарок. Здесь буришь, и он прочный, и он долго бурит. Если гильза длинная, бурить придется долго. У нас фишка в нашем лампе, гильза 32 мм, то есть мы забуриваем там 40 мм, этого достаточно. Соседи меньше будут терпеть этот шум, потому что разовое бурение занимает меньше времени. Вот, зафиксировали, чтобы не сдвинулось. Соответственно, вот этот край, 4-я. Также. Вот это да! Слушайте, умели наши деды бетонные плиты делать, сооружения, цемент на совесть. Сейчас немного по-другому. Куда-то левачат, походу, на заводах. А еще нормы прописывают, крепости, ну, конечно.
Желательно заготовить побольше крепежа. Стыковочные лаги забурили, это основное. Даже если будем бурить промежуточные лаги, они сместятся влево-вправо, ничего страшного. Понимаем, да, что от этого 5-10 мм особо ничего не изменится. Так, забуриваем, теперь пойдем. Первую и четвертую. Да, наш анкер, он создан для плиты пустоток. Написано на сайтах наших ресурсах, в том числе для плит пустоток. Но попадаются все такие плиты, жесткие, монолитные. Пустотки, конечно, отлично, но не сомневаюсь, как в пустотках будет держаться. Великолепно, бурится супер. Побурил там 3 секунды, провалился, да? Этих там сантиметра полутора-двух уже корки хватает зацепа сделать прочного. Ну вот когда забуриваются первая и четвертая, лаги зафиксированы, уже не сместятся, можно пробурить второе, третье отверстие. Новостройки мягкие плиты, мягкий бетон, сверли как хочешь. В зубах колупаешься и сверлишь, да. Так, ну в общем-то вот так вот дальше все это и продолжаем в этом помещении, потом уходим в следующее помещение. Так, забурили, теперь надо забить анкера, потом их затянуть. Забиваем все это дело, потом затягиваем. Когда анкера все вбиты, берем их и затягиваем. Вручную можно, конечно, если площадь небольшая, когда занимаешься монтажами, то лучше еще такой дрель мощную и специальный мощный профессиональный ключ. Затяжка происходит, конечно, мощнее, чем рукой даже. Вот где пустота, долго крутит, он раз цепляет в конце, намертво. Вот про тонкую корку, которую я говорил, пустотки плиты могут попадаться. Здесь какая-то комбинированная плита. То-то это, то-то. Короче, не очень бурится. Прочность. Так, затянули, можно выставлять лазер, ставить метку на настроечном ключе, на шуруповерте, и им настраивать упорную гайку, на которую потом бросаем 30-ю шайбу, и уже лага, там 24-я, сверху верхняя гайка затягивается, это все ключом затягивается прочно, но потом по линеечке там поднимаем там, миллиметр вверх-вниз по необходимости, потому что погрешность дает сжатие леса. Волокна леса очень хорошо сжимаются, никогда потом они не люфтанут, ничего с ними не произойдет. То есть очень надежная фиксация на десятилетие. Ну, в
приступил к забуриванию, сверлению, как угодно называете, второй комнаты. Все то же самое. Единственное, что повезло с плитой. Вот. Когда решаетесь у себя в квартире иметь полы регулируемые, да, многие, вот какая у меня плита и все такое. Ну да, конечно, но я вам скажу, 99% случаев отлично можно установить регулируемый пол в бетонное основание. Вот и все. Вот здесь мне нравится. Вот будешь сантиметра, наверное, 3 с лишним. И провал. Вот. Был бы провал пораньше, был бы вообще отлично. И здесь провал. Плиты не то пустотки, не то какие-то, каких мы не знаем, но они какие-то такие, да. То есть, про что? Что можно быстрее забурить, а фиксация, надежность и долговечность, ну то есть намертво, это будет навеки установлено крепежком, ни люфтодиод, не провалится ничего. Это то же самое. Что вот там вот я мучился, камни, это все долго бурил, выключал камеру, конечно же. В любом деле, особенно в монтажах, в ремонтах, что главное? Главное это терпение, спокойно относитесь ко всему. И уверенно продумайте, включите голову, продумайте, выберите технологию, знаете, на чем сэкономить, на чем не надо экономить. В этом ролике далее вы увидите, на чем не надо экономить, как лучше поступать. Отлично. Перфоратор меньше греется. Там 2 бура сжег. Здесь пока все в порядке. Уже думаешь сам остановиться, он раз провалился. Ну, то есть, как бы я чувствую, что меня еще надо добурить 5 мм. Но уже провал, ну, как бы не суть. И это не к соседям мы проваливаемся. Это все нормально, не переживаем. Есть, конечно, панельные дома, это 5-этажки, 14-этажки, свечки разные. У них бывает монолитная плита, она должна быть по стандарту 10-12 сантиметров. Бывают браковки до 5 сантиметров. Там булечек, допустим, под анкер более длинный, да, у нас анкер хотя бы 30-ка, супер, да. Там еще вероятность, как бы, что вы провалите, с этим нету. А бывало, потолок людям портили. Вот из этого надо всего исходить. То есть узнать, какой тип строения, проконсультируйтесь у нас, мы все расскажем честно. Ну, вот реально нечего скрывать. Ну, то есть как братьям расскажем, как своим соседям, как знакомым хорошим. То есть хватает работы, объектов, обращений, продаж, реализации, технология раскручивается, давно уже занимаемся, опыт большой. Людям нравится технология, многим. Вот все, кто делал, половина рекомендуют нас. Поэтому, пообщавшись с нами, вот то, что мы говорим, поверьте, не нужно сомневаться во многих наших вещах. Если сомневаетесь, напрямую спросите, от себя этого не делайте. То есть, если выбираете нашу технологию, по каким этапам она вас устроила, да, по каким пунктам. Если конкретно она вам не нужна, ну есть полусухая стяжка, делайте вот эту дешманскую, то вам там нагнетание вот бетона сделают, ребята загорелые в сланцах, да, и все такое. Сухая стяжка великолепная, ну там от высоты пола идет сразу заметное увеличение квадратного метра по стоимости. Здесь вот, допустим, там где-то 13 сантиметров, где-то 16, я вот смотрел, не влияет на сумму, на стоимость ни монтажа, ни материала. Единственное, что может быть слой шумки там дорезать, но это, согласитесь, 100 рублей квадрат, это ни о чем. А там прям удорожание, потому от этого и нужно исходить. Коммуникации спрятать, там трубы, чтобы ничего не передавило, вот от этого все писать надо. Ну и кто, в принципе, хочет деревянный пол, кстати, да, деревянные полы хороши для напольных покрытий. Удобно монтировать, они хорошо сохраняются, потому что у них все равно присутствует естественная вентиляция под полом, климат одинаковый. Материал нет такого расширения, как на бетонной стяжке. На бетонной стяжке ламинат бывало уложен без зазоров, да, таких вот, как бы, положенных. И потом его распирает осенние и весенние периоды дождливые, и он домиком встает, то есть приходится подрубать плинтус снимать. Ну зачем это? А дело было летом, да? Ну, а потом пришла осень, полил дождик, закапал. Ладно, продолжим. Да, совсем другое дело. Перфоратор, ну как бы горячеватый, но это норма.
целом бетон хороший, там ни одного анкера не отбраковалось. Бывает, что отверстие не соответствует, он прокручивается, ну его только выкинуть, да, надо где-то рядом просверлить, следующее, другое отверстие переделать. Там все отлично, все затянулось супер. Здесь я вообще уверен, что все четко затянется. Так что это, будем продолжать. Отлично. Анкера вбили. Теперь нужно их застегнуть. Отлично затягивается. Так, вот одну ладу настроил. У меня метка здесь стоит на 18 мм, с учетом 18 метров фанеры. Ну так удобнее, чтобы ориентироваться. То есть, соответственно, должен ладу настроить, чтобы везде, вот эта меточка моя, да, везде было 18. Не знаю, издалека видно нет, поверх на слово. Можно будет показать потом все. Четко. Везде 18. И у меня уже метка стоит вот здесь. Соответственно, мне надо, чтобы луч лазера, когда я гаечку накручиваю нижнюю, попадал сюда. Вот. Эту лагу я настроил, я в ней отрепетировал метку. И теперь я буду везде прокручивать нижнюю гайку. Потом бросать 30-ю шайбу и насаживать уже брусок. И верхняя гайка уже затягиваю мощной дрелью, чтобы потом только вверх-вниз какой-то миллиметр по линеечке поднастроить ключами. Так, это лага первая настроена, по ней репетировал метку, настроена точно. Это вот смотрите, видите? Ну не знаю, видно, не видно. Ну, фактически 18 мм. И немножко подтянуть снизу вверх. Так как дерево оно сжимается, его надо поджать. Он еще является, дерево само еще будет являться контурящим материалом. Вот, меточка здесь. Параллельно это
Это более мягкий брусок, ушла метка немножко вниз, но наверх поднимаем. Ослабим вверх. Вот таким вот методом мы настраиваем точно. Вот так вот луч у нас светит. Метка должна быть на линейке стоять точно вот 18. Ну, можете на любой цифре ставить. Вот. 3 лаги у нас настроены четко. Срезаем крепеж лишнее, утепляем, шумоизолируем и уже прикручиваем фанеру. Так, сейчас продолжу всю площадь, потом уйду на ту площадь. Довольно-таки быстро происходит настройка вот 2-3 лаг. Их где-то штук, наверное, 50 там, с копейками на 35 квадратах 2-метровых.
Вкладываем шумоизоляцию. Укладывая фанеру, зазорчики можете делать до 5 мм, 3-5, да, можно и побольше, не суть. Можете и плотно где-то прижать. Полы вентилируемые, дышимые, фанера не раздает ее в сторону, она не увлажняется в такой степени, как, допустим, прикручена к бетонному основанию. Там, да.
однозначно надо зазоры чуть ли не фанеру опустить вперед. А здесь так чисто для красоты зазорчики. Потому что вся прочность полов зависит только от упоров, от лак, от направляющих, от правильной раскладки. Здесь раскладка везде правильная. То есть везде фанера попадает в стык, центр бруска. Так что получается все красиво. Она еще не прикрученная, по ней ходишь, как будто уже можно жить. Как только притянул, получается ощущение монолита прочного. Полы не изменят свой уровень за время эксплуатации. То есть какие-то засыпные полы могут, допустим, осыпаться, если их делали ребята без опыта. Зависит от уровня, от высоты. Бетонную стяжку как бы сложновато сделать ровно, да? Не у всех получается с первого раза. Здесь с первого раза любой человек, обладая инструментом, который вы заметили, какой используется, может собрать такую конструкцию. В общем-то, как сборка, как мебель из Икеи собирается. С такой же, как бы, ну не легкостью, но уверенностью. Вы знаете, что купив, допустим, где-то нашу мебель, вы там собираете шкафы, где-то отверстия не доделали, там еще что-то там не дорезали, не допилили. Без напильника не соберешь, да? И то потом собираешь там, получился самолет. А здесь вы все четко соберете, причем не из подготовленного материала. Брусок, фанера. Хотите, приобретайте у нас брусок заготовленный с отверстиями, хотите сами купите, выберите брусок, сверлите его, заготавливаете, тоже получится великолепно. Так, спокойно можно фанеру прикручивать без предварительного просверливания, но лениться не нужно, лучше засверлить, чтобы дерево не травмировалось. Просверливается только фанера, брусок не надо. Не в ту сторону, конечно. На ширину фанеры достаточно на глазок. У кого с глазом проблемы, с мерилом глазным, с геометрией, можете по линеечке. 6 отверстий. О, все. Можете начертить линию направляющую. Помогает от подвлаги, кстати. Вот. Можно вот так вот просто идешь. И без предварительной черты попадаешь в центр бруска. Время немного занимает засверливание отверстий, но потом саморезы лучше закручиваются, это понятно. То есть на то время и выходит. Зато аккуратно и четко получается. И зинковать не надо, шляпка сама потом утопится. Но для этого, вот, ну, как правило, аккумуляторной шуруповерта мощности не хватает. Берите простую дрель. Вот интерсколом работаю всегда, вот, уже больше там 15 лет. Ну, не этим, конечно, там, интерскол 1. Вот. Саморезы, да. Саморезы нужно брать 65-е. Не обязательно желтые. В данный момент у меня желтые. Кто там? Вот мы вам желтые. Я вам скажу, можно и на желтые сопли наткнуться, да, в основном сопли. Черный саморез, даже если берете, 4,2, не 3,8, а 4,2 толщина на 65. На шляпке там еще буковки помечают. Мне нравится, где буковка F латинская стоит большая. Очень хорошие прочные саморезы. Вообще не ломаются. Вот эти, я вам скажу, желтые. Ну как бы желтые, они безупречные. Но один из 50, парочка из 50 у меня бывает надломышек. Вот, поэтому, видите, смотря какой металл применяется.
Когда такую берете дрель, она затягивает хорошо, шляпка утапливается, не требуется зенковки. Вот он, саморез желтый. Такой щелчок. Кстати, не буду засверливать, вот такой просто закручиваю. Вот, видите, туговато идет, там щепка какая-то вылезла, так покрасивших. Шляпка торчит, видна форма такая у нее, круглость. Без щепки. Засверлили. Да, прикручиваете от края и последовательно. Не прикручивайте углы никогда. От одного края вот так вот и вдоль лаги идут саморезы. Чтобы лага попутно еще как выравнивалась, притягивалась. Тогда идеально будет все. Шляпка, кстати, так утапливается, даже без зенковки, что можно потом в дальнейшем шлифмашиночкой чуть-чуть там оголить дерево и паркет клеить. Для паркета, кстати, тоже не надо фанеру резать на куски, когда на регулируемых лагах. Достаточно просто на листах оставлять термозазоры, ну 5-7 мм лучше для наклейки паркета, от греха подальше, и все отлично. Так что вот так вот все это последовательно крутится. Лист за листиком, потом вставыши, и готово.